Привет, дорогие друзья! Вы на канале Я и Папа. Меня зовут Анатолий. В этом ролике мы в очередной раз приехали на сборы, которые проходят в отеле ВКС Country. Есть ролик, который я снимал в конце декабря 2021 года. Посмотрите вот здесь. Это была зима. Сегодня весна. Ну что, не будем медлить, поехали! В нашем клубе принято 2 раза в год ездить на экзаменационные сборы. Они всегда проходят на территории базы отдыха ВКС Country. Там созданы все условия для этого. Мне очень нравится ездить сюда. Большая территория, все ухожено, отличные номера. На спортивной площадке собрались спортсмены в ожидании тренировки. А это спортивный зал, в котором мы занимаемся. Во время сборов мы сдаем всевозможные нормативы и ката. Поэтому основное время посвящено кихону, идокихону и тому же ката. Часть занятий по физической подготовке проходит на улице, но они не вошли в это видео. Также проходят мастер-классы от наших сенсеев. Мы сдавали часть зачетов. У меня был хороший прогресс. Я научился делать то, что не умел, допустим, год-два назад. И это достаточно хорошо. А сейчас что будет? А сейчас мы пойдем на обед. И в номер переодеваться? И в номер переодеваться. Пошли. А это коттеджи, в которых мы жили. Это твой домик? Да, мой коттедж. Нам повезло, что мы не в корпусе. Почему? Потому что в корпусе вот такие комнаты. А. У нас целый этаж. Ну, пойдем покажешь? Пойдем. Так, как тут все у вас устроено, показывай. Надо сначала постучать. Пошли. Это Толя вместе со съемочной группой. Это моя комната. Угу. Где ты кровать-то какая? Вот это моя кровать. Понятно. Ну а что, какие еще у вас тут есть какой-то Ну, зал или что у вас? Вот это типа зал. Да? Это наш зал. Так. Ага. Такая комната. И еще, кухня у вас есть? Да, вот это мини-кухня. Мини-кухня, вытирай, кто хочет. Так, это еще одна комната. Давай, переодевайся. Переоделся? Да. Обедать? Обедать. Расскажи, как у вас расписание, пока идем? Так, первое, в 7:30 подъем, в 8:15 до 8:30 зарядка, потом завтрак, я не помню когда, в 11:30 до... Сейчас сколько времени? На час. Ну, до часу тренировка первая. Проезжай, Дань. Спасибо. Ты в ролик попал. Давай. Так, первое, с 11 до часу обед, потом тихий час, в 5:30 тренировка до 7, потом у нас будет костер и отбой. И так каждый день? Ну, костер у нас только сегодня. Понятно. Но это последний день такой рабочий, а завтра экзамен. Понятно. Да. Купи мне мороженое. Мороженое? Да. Юнона вчера он написал, чтобы чипсы не покупать, газировку не покупать. И колу. Да. Все. А мороженое один раз можно съесть. Ну, не знаю. Вот как сделать? Что это? Не съесть хотя бы одного мороженого. Блин, я этот хотел. Привет.
съедобная? Даже вкусно. А в свободное время мы катаемся на велосипедах. Старт, скажи. Старт. Мы решили пойти с папой на рыбалку. Надеюсь, повезет. Одну рыбку поймаем. Пойдем. Ну вот, пришли мы на рыбалку. Понятно. На поплавок? Поплавок. А что нас садили? Поклевок не было? Ну так, один раз поплавок перевернулся. Сейчас нужно, чтобы он переворачивался и дергался. Кря-кря. Обратите внимание, в кустах притаились утки. Поклевка есть. Что ты боишься? Что ты боишься-то? Борзая какая-то. Вот такой экземпляр мы поймали. Это карп. Посмотрите, какой он красивый. Мы здравые рыбаки, поэтому мы его отпускаем. Давай, живи. И больше не попадайся. Пониже сядь. Пониже сядь. Давай. Давай. Блин, гад, а? Надо было зажарить, я же говорю. Обрызгал мне всего. А сейчас нарвется на крючок опять. Наступил вечер, и по программе у нас большой костер. В субботу вечером весь клуб отправился на большой костер. Раньше в Советском Союзе его называли пионерским. Кроме костра мы планируем пожарить маршмеллоу на нем. Что делаете-то? Палки добываем Зачем? для маршмеллоу. Маршмеллоу вам дадут? Да. Подписываемся на канал, ставим лайк. Толя лучший. Лучше мистер Биста. Видос попали, быстро поставили лайк, и чтобы этот лайк поставили. На раздачу маршмеллоу собралась огромная очередь. Ой, так жарко. Ну чё, как? Вкусно! Точно? Я просто горячий пальчик. Чё? Не вкусно? А? Черный какой-то. Ну, он поджарился. Все? Вкусно, Рим. Вот внутри вкусно, снаружи так себе. Это баня на открытом воздухе или солярий.
Президент клуба сенсей Евгений с сыном. Мой любимый сенсей Юнона. Родители спортсменов тоже отрывались на этом мероприятии. Жарился? Да, нажарился. Вдоволь? Вдоволь, сейчас вообще классно. Пришел, вышел из этого, так скажем, солярия. И не передать ощущение, как хорошо. О, милую. И чё? Я тебе сказал, она не будет вспыхивать. А в конце нашего отдыха шашлыки. Наступило воскресное утро, утро основного экзамена. Наступил заключительный день сборов. Сегодня мы встали, мы умылись и сейчас пойдем на завтрак, потом построение и экзамен. Ну что ж, не будем медлить, поехали. А сейчас я иду на экзамен. На экзамене мы сдавали кихон, идокихон, ката, а в конце были бои. Ну что, у вас закончилось? Нет? Нет, пока. Будете что? Доски бить. Еще доски бить? Да. По шарику бить. Еще и по шарику бить? Или уже не будет этого? Будем по шарику бить. А я попрошу, чтобы мне вот так, я вот так. А бои будут? Бои будут. Не знаю, что, долго что. Мне пришлось провести 8 боев. Это, скажу вам, нелегко. Чтобы сэкономить время, я вам покажу небольшие отрывки. Экзамен закончился, собираемся домой. Ну вот и закончились наши сборы. Они были довольно-таки большие. У нас были тренировки, мы были на рыбалке, катались на велосипедах, жарили маршмеллоу на большом костре. Мне это все понравилось. Ну, на этом все. Ставьте лайк, подписки, колокольчик, про комменты не забудьте. До новых встреч!